Надо оно тебе было заходить в такой снег. Ай, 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 ай. Проваливаемся. Ай. Ты мой хороший. Выпал. Молодец. Уже вскрылась река. Кто-то из них очень сильно скрипит. Вот здесь, по-моему. Обалдеть. Всем добрый день. Меня зовут Светлана. А вот этих поросяток зовут Беста и Бруно. Сегодня чудная погода. Сразу хочется чего-нибудь творить. Я думаю, надо почистить камин. Так, а тут дрова. Куда же без этих помощников? Да. Во. Это мы помогаем так. Да? Да. Пойдем посмотрим, кто там в камине есть. Что там в камине? Сплошная зола. Пойдем посмотрим. Как-то так. Все чистенько и замечательно. Кстати, по поводу камина. Вот эти вставки, и вот там вот сзади сделана у нас стойка такая. Очень удобно жарить шашлычки. Сюда ставится. Вот. На любую высоту ставится вот такая планочка. Одной рукой совсем неудобно. Вот. И на любой высоте можно сюда, повыше. Можно пожарить мяско. Ну вот. Как-то так. Кто хочет сосиску? Бегом в комнату. Сидим. Ну, сидим. Беста. Бруно. Беста. Бруно. Нельзя. Возьми. Нельзя. Нельзя.
Возьми. Ты моя хорошая.